Добрый день, меня зовут Богдан, я основатель архитектурной мастерской «База». Я являюсь архитектором, также руководителем компании. Вот вкратце расскажу о нашем портфолио. То есть мы любим здания в стиле минимализма, такие современные. Любим прорабатывать экстерьер вокруг зданий. Любим такие лаконичные, простые фасады, но в то же время очень функциональный и эргономичный интерьер внутри. То есть мы всегда продумываем пространство, как будет происходить жизнь внутри, где какие будут функциональные зоны. Также любим средиземноморский стиль. Он у нас достаточно хорошо получается. Сейчас еще вот такой вот домик тоже в средиземноморском стиле. Очень он мне нравится. Получилась такая очень уютная, комфортная галерея вокруг основного здания. Добавляет и тени внутри, и также во время дождя вокруг здания очень легко обойти, там, например, на заднюю террасу, которую вот мы видим на этой визуализации. Также вот в таком традиционном стиле работаем. Вот, например, здание на таком крутом рельефе с цокольным этажом. Это типовой дом для коттеджного поселка. Тоже иногда занимаемся коттеджными поселками. Это кафе, реконструкция. Это многоквартирный дом. Это гостиница. В принципе, это дом-шале, индивидуальный жилой дом. Ну так, вкратце, вот это примерно вот наше портфолио. Это небольшой торговый центр. Просто индивидуальный домик. Это гостиница на несколько номеров. Это коттеджный поселок, опять же, проектировали. Пляжи на конкурс, чтобы выделить карты, иногда тоже делаем. Также мы занимаемся дизайном. Ну, например, вот объекты. Вот дизайн. Потом есть у нас такие работы достаточно минималистичные, современные. Также работаем и в средиземноморском стиле. Ну, здесь, конечно, он более современный, чем традиционный средиземноморский. На самом деле мы работаем и в классике, сейчас просто вот прям вот на данный момент на компьютере нету, но в классике тоже есть, в неоклассике очень сейчас крутые работы, я потом добавлю к себе в портфолио обязательно их. Вот. Ну, это тоже можно отнести, наверное, в стиль такой прованс, но не классика. Ну, также нотки средиземноморского стиля тоже здесь присутствуют. Также вот здесь вот в таком стиле аутентичном, традиционном. Вот, в таком стиле работаем. Ну, конечно, наш такой самый любимый, самый наш, который мы часто делаем, это все-таки такой современный минимализм. Так, ну, вкратце рассказал о том, о нашем портфолио. Ну, пример, например, среднестатистического вот проекта архитектурного, да, то есть это визуализация, это генплан, посадка здания на участок, да, то есть это поэтажные планы с планировками, то есть мы здесь обязательно указываем, да, то есть расстановку мебели, то есть вплоть до того, там, да, где у нас там будет находиться холодильник. Сейчас. Вот, например, холодильник, там, духовка, микроволновка. То есть мы это все понимаем, учитываем, где у нас дымоход под барбекю-зону, где у нас фановая труба канализационная, где у нас вент-каналы, как у нас будет идти душ-кабина, где у нее будет дверца, где полотенцесушитель. Все это мы понимаем, продумываем, то есть чтобы это было все удобно, где отступ у двери под наличник.
потому что не всегда не во всех проектах мы используем двери скрытого монтажа, то есть и двери с наличником, то есть продумываем, как будут сидеть люди, как будут смотреть телевизор, в общем, все это мы продумываем. Также вот как будет ванна, там, допустим, с душевой находиться отдельно стоящая. Как мы будем попадать в пространство, то есть, допустим, не сразу как в спальню, а в такой как небольшой шлюз, тамбур, из которого мы можем попасть в гардероб, там в санузел. То есть такая достаточно удобная планировка. Также при этом еще вид на море со спальни мы обязательно делаем. Ну или куда-то вид, если есть красивый, то мы это учитываем. Так, размеры, кладочные планы, с отметкой посадки здания к абсолютным горизонталям. Здесь вот вентканалы, канализация, все указано. Это на втором этаже короб под дымоход барбекю-зоны, разрез со всеми размерами, отметками уровня, где здесь, например, декоративные отделочные материалы, где вот основная конструкция здания указана, оси и так далее. Также план кровли, вот тут проскочили мы, вот план кровли, фасады, отметки окон. Здесь обычно мы от плиты до плиты доводим окна. Это, скорее всего, более актуально для средиземноморских стилей, где непонятно, где окно начинается, где заканчивается. А здесь у нас такая вот строгость линий. Вот. Соответственно, там фасад, это не основные фасады, которые развернуты к рельефу. То есть они там, вот это вот у нас основной фасад. Вот вкратце, как обычно выглядят наши проекты. Вот. Наше портфолио. Здесь, опять же, еще не все здания, не все дома. То же самое касается визуализации по интерьерам. Есть реализованные объекты, например. Вот, по дизайну. Вот. Это средиземноморский стиль. То есть это под нашим руководством полностью в генподряде был реализован объект. Соответственно, здесь тоже вот такое вот интересное, красивое помещение, квартирка в таком современном стиле. Вот, у нас тоже есть услуга, такая авторский надзор. То есть мы тоже выезжаем, ведем наши проекты, если мы не полностью ведем, а вот только, скажем так, эстетическую часть смотрим, контролируем. Тоже это возможно. В общем, если что, мы всегда на связи. Рады знакомству. Все, до свидания.